Друзі, сьогодні пропонуємо поговорити про досить важливий, важливий аспект нашого життя про страх. Чи варто боятися взагалі будь-чого в нашому житті? Чи все ж таки, коли людина віруюча, боятися не можна? Давайте сьогодні спробуємо розібратися в цьому питанні зі священнослужителем. У нас сьогодні в гостях служитель церкви Олександр Пролінський. Доброго ранку, Олександре. Доброго ранку. Поговорим о про страх. Вы как вообще боитесь, хоч или Чи вы безстрашна людина? <laughs> Нет, боюсь. Есть Буваете некоторые вещи, которые я боюсь, и это нормально. Де то, що что ну, нету людей, которые не имеют какого-либо страха. Да? Здесь надо страх отделять от фобии, да, которая преследует, и страх, который уже как бы мы загоняем там вовнутрь, чрезмерно или сильно. Но есть же страх перед электричеством, к примеру, потому что мы не ну, знаем, взагалі, как он. Взагалом, если сказать, страх для людины это добро или это плохо? Смотрите, Можно так если, если человек, боясь чего-либо, загоняет себя в комнату, в монастырь, в какой-то угол, лишая себя какой-то радости, это плохо. Есть страх, это страх перед к примеру ну, наказанием, да? есть страх перед каким-то заболеванием, есть страх сделать что-то плохое, чтобы нарушить отношения страхов, Да есть масса разных разных видов. Да? Поэтому где-то они положительны, где-то они нужны. Страх перед высотой, да, он помогает человеку, предохраняет человека. Уже есть uh -huh. сегодня примеры. Даже молодежь сегодня любит выкладывать там на какой-нибудь небоскреб, куда-нибудь залазит без страховок, без ничего, фотографирует. Ну и мы знаем массу примеров. Он сфотографировал, это была последняя фотография его так, жизни, так, так, потому так. что часто бывает, сорвался, разбился таки. и так далее. Да, где-то еще. Вот я не боюсь, вот я такой бесстрашный, я еще. То, то есть страх буду... практически реду життя часто. Да, но если я еще раз говорю, есть вот этот вот момент, когда мы рискуем ради того, показывая, что мы бесстрашны, мы не боимся, а за, за этим следуют какие-то проблемы, трагедии, смерть, mm -hmm. болезни или, может быть, человек стал калекой это совершенно mm -hmm. ну, неприемлемо. Это совершенно неприемлемо. Когда мы говорим о Священном Писании, Бог понимает нас, Он знает нас, и Он говорит: не бойся. И он знает о том, что у нас сегодня масса-масса разных страхов, и внутренних, и внешних, и так далее. Почему? Потому что мы должны понимать, что мы живем в мире, где э, наряду с тем, что творит Бог, и он проявляет любовь, есть дьявол, который пытается человека запугать, загнать. Ну и страшно. Загнать. Страшно же это, на ну, от чего страшно жить? Не страшно? Я думаю, что жить ну, не страшно, думаете, если ну... ты Эх... живешь, ничего не нарушая, если ты живешь в мире, а сам, ш... сам а собой, ш... с а окружающими людьми. есть сатана, а это не чистые силы, а это какие-то злые духи, какие работают над тобой, какие хотят тебя, ну, снести практически. Ну вот. Ибо это не страшно? Нет, не страшно, потому что ты знаешь, что рядом Господь, Он посылает ангелов, Он оберегает тебя, Он дает тебе надежду, Он говорит, так не будет всегда, будет какие-то пер... будут перемены, Он открывает через Слово Свое обетование. Я хочу сказать о том, что сколько бы дьявол не пытался нам внушать, вот в Священном Писании есть обетование на каждом каждый день для человека и тот, кто боится, каждый день открывая слово Божие, он может найти обетование. Не бойся, иди, не бойся работать, не бойся начинать жизнь там, допустим, не бойся создавать какие-то условия, не бойся. На кожний день є в Священному Писанні бітавання «Не бойся, не бойся, не бойся. Ну добре, який взагалі, от, ну, тут ми зараз говорили, що страх це інколи треба, але в той же час страх не потрібен, ну, в якійсь мірі так. Да. А в яких випадках страх є невиправданим з точки зору Біблії? Коли його конкретно не потрібно? От як би ви виділили? Можливо, якісь конкретні приклади? Так, приміру, під. Я не знаю, здесь, здесь наверняка надо сказать, что это индивидуально, угу. да, это индивидуально. Не, Честно скажу, Неоправданный страх перед, к примеру, болезнями, да, потому что э, бывают моменты, когда люди э, из-за того, что живут с страхом, что они заболеют, они сами себе внушают, говорить, да, и мало того, они не могут наслаждаться жизнью, с другой стороны, они как бы себя программирует на какую-то неудачу. Есть страх перед тем, что у тебя что-то не получится. Mm -hmm. Тоже в большинстве случаев это необоснованный страх, потому что и, может не получиться один раз, но получится второй, третий. Не так давно моя дочь, она сейчас переживает период, когда ей нравится готовить и так далее. И вот она боялась, что у нее не получится что-то. Один раз не получилось, и вот она все, я больше никогда не буду. Я говорю нет, ты попробуй еще раз. И она попробовала еще раз и получилось mm -hmm. очень mm -hmm. хорошо. И удачно, и очень вкусно, да, получается. Я говорю, ну и что, и она такая вдохновилась этим и говорит, нет, я буду делать. И теперь пытается это делать чуть не через день, потому что у нее получается, она узнает знает рецепт и так далее и тому подобное. Поэтому вот есть страхи неоправданные. Мы сами знаем, что они, допустим, мешают нам жить, мешают нам радоваться, мешают нам двигаться вперед, может быть, учиться или еще что-нибудь такое. Мы от этих страхов, естественно, должны избавляться. избавляться. Я напоминаю, кто сказал... Цитата така: якщо ти вважаєш, що в тебе вийде, або ти вважаєш, що в тебе не вийде, у будь-якому разі ти правий. Да. <гум> Все залежить від того, як ти себе налаштуєш, і ну, в принципі, так, так воно і буде. Як же ж боротися от з такими страхами, яких в принципі, не потрібно в житті? Ось такими переживаннями, невпевненістю в собі? Як з цим боротися? Один из моментов это служение другим людям, служение Богу, да, работа над собой. Я хочу сказать о том, что, видите, Библия, она в этом вопросе очень-очень потому что если я знаю, Бог мне открывает, или я открыл для себя, что у меня вот есть этот страх, я начинаю изучать Слово Божие, и, он пока, и Бог мне показывает, что этот страх необоснованный, и он забирает у меня вот этот страх, и он помогает мне преодолевать его и двигаться, двигаться вперед. Нельзя сказать, что он уходит навсегда, но так, так оно есть. Я знаете, вот в этот момент почему-то мне вспомнился э э история, связанная с моей бабушкой. У меня дедушка умер от онкологии, и бабушка, она боялась этого заболевания, потому что он ну, достаточно тяжело угу. э болел и умирал, как бы очень-очень болезненно. И вот... Э так случилось, что у нее тоже обнаружили это заболевание, и она умерла. Но Она умерла совершенно по-другому, спокойно, потому что она Богу отдала это, это переживание, эту проблему, mm -hmm. эту боль, да. И я, она до самого последнего была в сознании. Был у нее страх. Я с ней жил, и она молилась: Господи, только не дай, чтобы я вот так вот страдала, мучилась и так далее. И когда случилось, я видел, какой был момент у нее этого разочарования. Но Бог помог ей это разочарование, этот страх преодолеть. Она успокоилась, и она еще нас вдохновляло. Мы говорили бабушка, как ты, что, uh -huh. может быть, тебе то то, -то? Она говорит, Не беспокойся, занимайся своим, да. Все а нормально. я будет все нормально, да. Поэтому uh -huh. это вот эти моменты, которые Бог помогает, Слово Божье оно помогает, оно дает нам утешение дает нам надежду, помогает нам преодолевать это все. Их а ставитесь до такой думки, что от чего боишься, те с тобой мои статусы где-то есть это почему потому что мы себя ну я потому что мы себя на это прогр, ну, программируем да mm -hmm. мы закладываем и тогда мы вот э, пар, как парализованные и когда перед нами появляется это что-то да мы как завороженные парализованные просто идем туда э, как на убой как, как, как на погибель но это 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 не надо это не надо это неправильно то есть все таки потребно налаштоваться на что все у меня будет хорошо и все будет хорошо. С помощью помощью, да. Но если ты не настроишь себя, что у тебя все будет хорошо, а потом у тебя не все выходит хорошо, то... Э, ну, как быть с этим? Так. Надо попробовать еще раз. Надо спросить, Господи, а почему так случилось? да, Может быть, ты мне поможешь по-другому? И посмотрите на героев Священного Писания. Можно было бы сегодня вспомнить Саула, который боялся, первый царь Израиля. Он угу. всего боялся но потом каким он стал, да, он уже ничего не боялся и здесь уже да у него даже начались проблемы, потому что он и Бога перестал бояться даже. Э, хотелось бы вспомнить Давида. Неужели ему не было страшно выступать против Голиафа, да? Но Бог Ты дал ему меньше. это мужество, дал ему это силу. Я думаю, было страшно Иосифу, было страшно Даниилу и многим другим библейским героям. Но Бог вот э, даже когда они попадали в эти ужасные, страшные обстоятельства, давал им силу, давал им мудрость, показывал им путь. Э, и они, выходили, и они выходили победителями. Угу. Мне очень нравится вот история Иисуса Навина после э, Моисея, да, после такого великого э, лидера в, изра... в израильском народе, да, э, э, ему, ему было э, тоже чего бояться. Но когда мы открываем священное Писание, вот э, книга Иисуса Навина, она начи... э, начинается как: будь твердым мужественным, да, не бойся, не страшись, не ужасайся, потому что Я с тобой, Я Бог твой везде, куда ты не пойдешь. Вот это сегодня э, удивительная надежда которая может помочь многим людям сегодня, в том числе телезрителям. Дякую. Вы сегодня згадували про тех людей, которые часто рискуют своим жизням. Я не знаю, я інколи теж бачив такі відеоролики там в інтернеті, коли е, вони ну, там, молодь ходить по таким висотам, що там знизу зовсім все маленьке, і без всяких, там, на одній руці виси висить. Ну, чи варто таке робити? взагалі? Чи варто бути ось таким безстрашним? І взагалі ризик це ну, нормально, чи ризик для нас не підходить як для християни? риск да вот Кажется, благородно, быть... благородная справа да но опять-таки бог дал нам извините мозги для чего для того чтобы мы думали и думали наперед чтобы мы просчитывали или просматривали есть э, риски которые не продуманы они ничем не обеспечены и они как раз на грани вот этого вот ну фола и связанного с жизнь или смерть жизнь или смерть э, это неправильно так, угу. так не должно быть бог не одобряет вот такие вот именно Действия, такие поступки после которые, которые могут навредить жизни других людей, которые даже моей собственной жизни они представляют очень большую сильную угрозу. это, это такое недопустимо. Такое недопустимо. С другой стороны, вот, ну, когда люди лезут через перила, когда написано "не лезь, убьют", а они лезут туда, да, ну... Або э... вылазят там на вагоны, где потом ну, можно сгореть просто за Да, электричество, где небезопасно. Это это неоправданные риски, поэтому мы имеем громадное ну, количество жертв или смертей с этим связанным. Мне вспомнилась история с Иисусом, когда Сатана его поставил на крыло храма и говорит, Кінця вниз. Не, так? Да, да, да. А він сказав: не іскушай, не іскушай. Тобто, це, в принципі, дійсно не потрібно робити. У ну, нас залишилось буквально е, дві хвилини. Ви якось згадали: от ми говорили сьогодні про те, що е, навіть перестав боятися Бога. Чи потрібно Бога боятися? Как бы вы сказали? Я понимаю, что это еще одна большая тема про страх Божий, но все же, как вы считаете, чи потрібно бояться Бога? Я думаю, что Бога надо бояться. С другой стороны, мы боимся наших даже жен, да, вот так условно. Ага. Почему? Потому что мы боимся причинить им боль. Вот так и по отношению так. к Богу. Это, это другой вид страха. Да? Я боюсь Бога, потому что я боюсь Ему причинить Боль, угу. я боюсь потерять его как друга, и поэтому во взаимоотношениях вот почему я боюсь измены, вот почему я боюсь и так далее. Потому что э, я понимаю, я знаю, каковы за, за этим будут последствия. Угу. Э, Саул, да, вот пример, он перестал бояться Бога, и потом его жизнь, увы, бесславно закончилась. Угу. И как для него самого, и для многих других людей. Угу. Тобто, все ж таки, це такий страх, обумовлений любов'ю. Любов да. угу. тобто, якщо любити Бога, то ти будеш правильно його боятися, да, да, це не да. буде такий э... страх перед наказанням або що ж ним буде такою, але це страх, який э, мобілізує, який допомагає угу. э, э, підтримувати отношения, Він оснований на довір'ї. Угу. Ну здається, от така проста тема про страх, але а скільки там... різних граней і скільки е, різних аспектів можна тут е, да. виділити, і все ж таки дійсно, от як ви сказали, Бог подарував людині мозок, яким потрібно все ж таки користуватися. Да. І тоді дійсно буде людина знати, коли потрібно. Боятися, а коли краще не боятися довіритися в руки Могу. Бога. Дякую за цікаву розмову. Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про те, як бути зі страхом у нашому житті, в житті християнина. Якщо у вас залишились запитання, або ж ви хотіли б дізнатися більше відповідей на запитання по біблії, будь ласка, телефонуйте до нас за номером 0800 30 20 20. Наші оператори, наші священнослужителі готові вам допомогти. Готові відповісти на всі ваші запитання. У нас зараз невеличка пауза, але наша програма ще не завершилась, тому залишайтеся з нами.